собраться, елка у нас сегодня. Вот в прошлом году я здесь выбирал елку, именно с правой стороны, вот лес там. Там ходил, там вглубь леса заходил, в общем искал, ну тоже выбора вообще практически нету. Пришлось много ходить, искать. А сегодня съездим подальше, вот в сторону за Алексеевск, короче, ездим. И в сторону нашей избушки, где вот первая избушка. Конечно, сейчас дороги там нету. Что сможем, съездим. Покуда дорога будет. Смотрим там. Не помню, мы здесь снимали, нет, Алексеевск, деревня вот начинается. Вот первый дом, и уже волки здесь одну собаку съели. И... Так, это деревня Алексеевка, вот, смотри, Алексеевка. Вот зеленая веранда, вот тут у хозяина украли собаку, рабочую собаку, охотничью. И уже несколько собак сожрали волки. Волки пришли к нам. Уже много домов уже. Вон, видишь, стекла, линии, значит, никто не живет. Витя куда-то побежал. Магазинчик тут справа. Небольшая, спокойная деревня. Вообще мне нравится здесь вот. Если дом построить, вообще, конечно, летом комаров много. Раньше дороги мало было проблем, а сейчас ведь дорогу каждый день чистят. Отличное село, деревня. В основном тоже стараются сайдингом обшивать дома. Много домов обшиты сайдингом. Скоро уже дорога кончится, там лес заготавливают. Что сможем, съездим. Если узкая дорога, придется уже остановиться и пешком сходим, посмотрим. Лес вот немножко заготавливают, на весне здесь будут привозить сюда и запас. Не очень-то и широкая дорога, если встретим сейчас лесовозом. Точно уже, узкая. Вон рябчик, вон видел? Вон за сосной, вон сел. Вот за этой сосной где-то. Далеко. Не знаю, увидишь, нет. Где-то вот тут он сел. Вот на эту сосну куда-то он затаился, блин. Я его заметил. Да, сейчас трудно его заметить. Вообще практически невозможно. В принципе, вот тут можно остановиться. Сейчас чуть дальше съездим и можно здесь машину оставить. Здесь вроде более-менее там много шире. Опа. Или тут можно, да? Вот здесь надо остановиться. Здесь можно разъехаться там. Все, доехали, потом уже сходим куда-нибудь. Дорога налево идет, а наша летняя дорога вон прямо. И там только одна бураница. Глянем, куда можно сходить. Смотрим. Вот развилка пошла. Вот зимник. Сейчас там лес
Лес заготавливают и бомбочкой стреляет. А вот бураница, летняя дорога, все в снегу. И в какую сторону сходим? Там одни сосны, а там, наверное, больше елок, или я не знаю. Куда сходим-то, интересно. Наверное, лучше по дороге. Вон, тут трудно ходить. Проваливаешься. Давай по дороге сходим. Сходим куда-нибудь. Красивые елки обычно, где вот сенокос, там возле лугов, луга вот где. Там обычно красивые, пушистые. А здесь вот сырое, влажное место. И некрасивые какие-то, непонятно. Если только вот свалить вот такую елку и с вершинкой. Когда я в лесу работал, там вот сучья рубил. И на елках работали. На елянках и елки. И вот вершинка рубишь, и там такие красавцы, там даже с этими, как сказать, с шишками вместо игрушек. Там уже практически игрушки не надо там. Вон маленькие, конечно. Маленькие красавцы тоже есть. Сегодня выходной, а вон в лесу трактора работают. Трактора работают. Долго приходится искать, ходить. Вон там, в принципе, там на горку сейчас поднимемся, там карьер. И на горке более сухое место, может там мелкие елки. А так погода нормально, ходить можно походу сегодня. Минус 5, наверное, сегодня было. Вчера вообще 2 градуса тепла. Такой скачок. Вот несколько дней назад было, сколько там, 38-40, местами даже 40 с лишним. И сразу резко так на плюсовые пошли. Но нет, здесь вроде есть, вон они. Вон там, если туда зайти, там посмотреть, там в принципе есть. Сейчас подожди, еще там глянем. Да, вот искать, выбирать, это самое трудное. А вон там сколько елок? Это же сосна. Ну, сейчас туда еще дальше сходим, и если ничего не найдем, на обратном пути вот в этот угол зайдем. Здесь точно что-нибудь да найдем. А вот тут карьер был. Карьер, отсюда песок вывозили, когда в нашу деревню между Алексеевском и Нивширой там дорогу делали. Вот отсюда песок вывозили, карьер тут. Смотри, уже все тоже зарастает. Сосны уже больше, где-то 3 метра высотой. А лет сколько там, 90-е были, когда дорогу делали. Вон шишки видел? Вот, уже руки начинают трястись. Красота. И клесты у нас всю зиму. Вот даже приятно сейчас в лес ходить. Такой звук природы от птицы. Уже сколько лет там вообще у нас тишина в лесу была. Боровой вообще практически не было. И вот этих мелких птиц, клестов ничего не было. Из-за того, что давно уже не было этих шишек на елках. А в этом году урожай, конечно, есть. Шишки есть. А волчьих следов тут тоже нету. В основном они держатся возле деревни. И еще мужики рассказывали, вот там, где вот дальше работают, сейчас в лесу, там, говорят, на старую делянку приходили, говорят, сидели там, наверное, курили эти волки. В общем, пришли и уже сколько там, дней 10, наверное, возле деревни они держатся. А вот сегодня ночью еще одну собаку сожрали. Хотел показать, вот где-то от Алексеевска в конце деревни там
Рассказывали, говорят, свежие вот в эту ночь еще. Если увидим, конечно, покажу. Так, надо было, конечно, лыжи взять. И вот этот карьер, если обойти, там, наверное, есть вот эти елки, конечно, красивые, более-менее там. Ну, тут тоже вот чьи-то следы, но пешком вроде кто-то ходил. Так, вот так идешь и не чувствуешь ничего. Все время хочется дальше идти и смотреть. Потому что погода сегодня отличная. Вот елка, смотри. Заходим. Вон. Со стороны как-то красиво, но слишком она нет, широкие ветви, они длинные у него. Как-то не очень так. Ну, посмотрим еще. Ну, здесь, в принципе, уже вон и подсада меньше. Меньше подсада, там как есть место вот. Там еще. Но надо внимательно уже начать смотреть там, чтобы пустым не возвратиться. Вон маленькая такая аккуратная елка, смотри. О. Мы заплатили за метр, наверное. Метр елки. И сколько там, 21 или 25. Но не дороже 30 рублей он стоит. Заплатили, надо закрыть эту путевку на елку. Осенью путевку берем на охоту, а сейчас на елку. Вон, все, еще подъем идет там в гору, идем. Тут что-то тропа, вон, смотри. А здесь этот веник собирают. Веник делают. Угу. Ладно, наверное, все, наверное, будем выключаться. И выключаться будем искать елку. Как увидим, будем рубить. На обратном пути что-нибудь опять расскажем, покажем. Вон кляст сидит. Красный. Улетел. Случайно стряхнули снег с елки. И вон какая красавица. Вон. Вроде нормально. Со стороны как? Думаешь, срубить, не рубить? Рубить. Ну, вроде пушистая, но вот. И как запах ели даже слышно. То бывает там вообще без запаха, без ничего. Вроде пушистее уже точно не найти. У нас есть только один шанс. Один шанс. Срубить или не рубить. Одна возможность. Ну мы и больше там-то, да? Давай. Да, и там игрушку повесим, там развешаем. И... Мне кажется, что она маленькая. Какой маленький? У нас метр лицензия. Метр хватит. Куда больше? 2,20 дом, высота там, комната метр. Там еще настойка он будет. Самый раз. Вроде нормально. Ништяк. Все. Вырубаем и обратно возвращаемся. Где-то от машины где-то полкилометра или больше. Километр может отошли. Километр, наверное, почти будет. Не замечаем, идем по дороге. И вообще классная погода. Все, рубим новогоднюю елку. Встречаем 2000. Да осторожно, не дури. Да давай. Там нижние ветки надо сперва срубить. Там нижние ветки сруби, во. Давай, вот. Вокруг. Так, ее на выше сен поднимать. Это, блин, все испортишь.
красоту. Так. Давай, давай, руби. Так, и она вылезет. Давай ниже руби. Ниже, ниже. Вот там вот. Вот и там срубим. Все, рубить я сам буду, наверное. Да у тебя рукавица уже весь в снегу. Там, блин. Ну давай. Сейчас я наклоню елку и руби, только осторожно. Нет, наоборот, наоборот. Так, и ниже руби. Чтобы уже запас был. Фу. Вот она. Наша молодежь. Как топор держит, блин. Так ты до обеда будешь рубить. Давай нормально. И чуть наклон. Вот топора наклон мыйка. Во-во-во, давай, давай. Да сильнее руби, как мужик рубит. Че ты, блин? Ну давай, да. Во-во-во. Есть уже. Вот, вот, вот и все. Ништяк. Ништяк. Сейчас посмотрим на-ка. Че, вроде нормально или нет? А? Да нет же. Нормально. Там эти игрушки развешаем и все нормально будет. Ты осторожно, Куткатенко, все. Все, идем обратно домой. Первая елка в твоей жизни сам срубил. Ну все, идем. Давай обратно уже. Что потом думать? Вон как. Все. Главное, чтобы в квартире был запах настоящей елки. Это когда в лесу работаешь, блин, идешь обратно домой, придешь, и от тебя запах леса еще остается. Если, конечно, когда обратно возвращается на машине, там в машине никто не курил, а в основном в большинстве случаев всегда там курят и запах дыма. Ну и бывает, что запах леса домой приносишь. И вот елка тоже вот. Сейчас вот будет, сейчас дом занесем и сразу начнет там вонять елкой, запах там вместо освежителя натуральный, свежесть елочного запаха такой. Вот так. Дошли уже до карьера, почти уже рядом наша машина, где-то метров 300, наверное, остается. Если вспомнить прошлогоднюю елку, вот тоже выбирал, приносил домой. Но от этой елки у нас, конечно, лично у меня была аллергия. Такой запах, воняла эта елка не елью, а можжевельник, если правильно сказал. Керчь, покоми. На болоте он растет, такой кустик. Наверное, можжевельник, если правильно. И елка, я не знаю почему, этот запах пропитала, вот растет на этом месте, все-таки пропитала этот запах. И вот дома, когда вот нагрелась, там, при комнатной температуре, этот запах, короче, по всему дому, по всей комнате. И пришлось мне выкинуть эту елку. Конечно, первый случай такой за мое время, за мою жизнь, там, первый случай такой был, чтобы елка с таким противным запахом была. Аллергия вот бывает такое. Это наши следы. Я думал, блин, волки перешли. Пасмурно сегодня, очень пасмурно. Немножко снежок идет, но тепло. Тепло. Если на лыжах невозможно ходить. Снег мягкий и проваливаешься вообще по колено, почти до земли. Маленький, так мелкий. Угу.
Если чуть теплее, там дождь, наверное, начнется. Пару дней назад, да, дождь был. На машине в город ездил. И когда ехал, там было как? Стекло сперва. Но вообще после морозов долго не растаяло. Кабина была холодная. Когда ехал, там стекло примораживало все. Такой лед получался. А оказывается, снаружи там вообще дождь шел. Половину пути там невозможно было ехать до города. Там дождь, стекло во льду, приходилось останавливаться, выскребать этот лед. А потом так резко перестал и нормально. А потом вообще совсем потеплело. Я в городе, там каша уже получалась дорога. Такой резкий перепад температуры вообще. Собаки слышны. Собаки, кто-то на буране ездит. Но охотники сейчас дома сидят. Ну куда сейчас не пойдешь, не поедешь. Потому что пока невозможно. Снег мягкий. Мягкий. Вот еще остается последний поворот, и наша машина уже там. Вот и мы на месте. Сходили, срубили. Еще там уже рядом машина. Час прогулка у нас получился. Час прогулки. Такой воздух свежий. Лесоруб. Давно уже ты в кадре не был. Где-то, наверное, летом мы на рыбалку только ходили и все. В основном сейчас только один еще снимал. И снег начинается. Наверное, все-таки сейчас снег пойдет. Сейчас по РП-5 показывает целую неделю. Даже и больше, может, снег еще будет. Мы уже будем возвращаться обратно. На лес у нас рядом, буквально. Град. Но он ветер поднимается, и ветер поднимается, вон какой сильный даже. Вовремя мы приходили, короче. Все, выключаемся. Елку мы срубили. Будем встречать Новый год. Всех поздравляем с наступающим Новым годом 2017. Осторожно, хулиганит. Давай собираться и поедем. Поедем обратно домой. Вот обратно уже едем домой. И вот деревня, вот дома, вот рядом. И вот следы этих волков. И вот буквально вон даже кровь. Вон кровь идет. Кровь. И где-то они сожрали вот собаку, и сегодня еще рассказывали мне. Вон старые следы. Вот старые следы, там такие прыжки. Наверное, где-то 2 метра. Может больше. И вот здесь уже тропу набили. Вот сегодняшнее. Он из леса, из леса вышли вон. И куда-то вот сюда пришли. А где-то, наверное, и собака. А где-то собака. Сегодня еще видели, не могу найти. Где именно. Где они сожрали, интересно. Блин, не один даже. Тут несколько штук их. Ничего не... Вообще обнаглели. Не боятся ничего. По деревне бегают. То в 4 часа вечера уйдет, то ночью выходят на охоту. И кто уже настоящие охотники, там собаки все попрятали, кто куда. Невозможно. Вообще был. Звери есть звери.